Здравствуйте! Сегодня у нас открывается выставка, которая приурочена к Дню независимости Украины. На выставке представлены фондовые работы романовских художников, которые вводят нас как в прошлое, так и говорят о настоящем. Работы романовских художников передают нам любовь к родному городу, любовь к своей природе. Но э, я хочу обратить ваше внимание на работу Татьяны Шумской, Краматорской художницы, члена Национального союза художников Украины, э, которая м, как бы э, дает нам возможность окунуться в наше прошлое. На ее работе изображен дом, в котором жил когда-то наш известный, знаменитый думающий и основатель филологического общества, наш э, настрелительного жизнь наших, наших, заводских предприятий. Здесь мы видим изображен наш, наши заводы, на фоне перед ним мы видим рабочий поселок. И к теме значит, индустриального пейзажа обращают, обращались и обращаются многие художники нашего города. Работа Ивана Ивановича Барфоменко, который являлся основателем, здесь вы видите работы, э, здесь вы видите, э, на работе вы видите, как наш город в э, 60-е годы начал грандиозное на строительство именно э, со города. Э, тема Афганистана всегда была насущная. Мы все знаем, что э, 9 мая на э, проспекте Мира был открыт памятник 16 афганцам, которые погибли и художник Жиляев воплотил этот памятник в своей работе, памятник воинам, лучшим в Афганистане. Молодые художники выставлены также в этом музее, это и живописцы, и графики. Они тоже обращаются к теме нашего города, показывают уютные уголки нашего города, парки, улицы, обратились именно к этой теме. Хочется рассказать вам еще о работах Темченко, который также, также, в своих работах обращает внимание на наши уголки, где мы будем отдыхать. Это парк юбилейный, парк Пушкина зимой и художник Карбаинов также ну, дает нам возможность часто любили ходить наши кроматочане в 70-е и 80-е годы. Все работы краматорских художников говорят о любви к одному городу,